13:07. Это не мой любимый. Мой? Нет, не мой. У меня 12:30 любимый. 12:30? 12:30. Да. Я же его снимал для тебя. Да? Ага. Сейчас мы на мост поднимемся. На второй раз для меня. Сейчас мы встретим 30:07. Ага. Хорошо. Мы на него сядем на обратном пути. Он обратно уже едет. Да. Как быстро. Что строить вообще? Промзона же. Зона? Вот он. О, вот он, это точно. Не, давай останемся. Когда доедем до пивзавода? Да. Сколько нам остановок проехать надо? Уже на следующий выходить. Следующий уходить? Ну ладно. Пойдем тут. Как чокнутые два снимаем. Да, прям в шоке. Ходи.